Макс, что ты нашел? Так называемые часы. И сколько времени? Давай гадать. Это часы, которые были в вашем детстве. А по ним прям реально можно понять, сколько времени. Да. А как? Может, здесь какой-то номер? Шестеренки? Ну, сейчас не 7, по-моему. Может, по звуку сейчас вот с этой стороны? Ну, там не объявляют. Алиса, сколько сейчас времени? Возможно, надо посчитать все черточки. Кстати, это очень логично. Да. 60 секунд, сколько это минут? 60 минут это секунд. Нет. Нас этому в школе не обучали. 4 часа. И 8 минут? Я понял. Надо на нее смотреть и типа раз. Может, таймер поставим на телефоне, давай? Гениально. Ставь таймер. Вот сейчас, чуть-чуть. Я в таком шоке, конечно. Почему? Только надо ровно очень отключить. Чтобы... Оп. Минута 01. Ага. Мы делаем вывод. Минута 01:38. Чего? Макросекунд. Окей. Ребят, как вы попали на эту работу? Объясните мне. Ха-ха-ха.